И всем привет, ребята! Эм, мы сейчас поиграем с вами в замечательную игру ⁇ Клондайк ⁇ Именно так ее разработчики и назвали. То есть вот, сейчас она у нас загружается. И все, игра у нас загрузилась. Теперь нам дают позабирать подарки, и мы их забираем каждый день. Не забываем, что нужно забирать наши подарочки. Теперь едем э, обратно. И наши собираем яблони. Естественно, куда же нам без яблок? Хотя они восстанавливают всего лишь две энергии в клондайке но это нич ничто не значит. Нам их все равно нужно собирать каждый день. И да, вы посмотрите, сколько яблоням осталось еще жить. Ну, еще много дней, я уже убрал свою велочку. И вот на складу, вы ее просто в склад там уложите. И давайте я вам покажу, что с ней у вас ничто не случится. Так, это керосин у нас, это не то. Вот мои еще призы. Вот мои украшения новогодние. И вот наша рождественская елка. И еще подарок на Хэллоуин. Его можно также с собой. Смотрите, взять вот. И даже елку. Вы представляете? Вот эти все декорации, их можно с собой взять. И да, у нас есть локация Звериный фестиваль. И я там копаю. О, лента сделалась наконец-то. Блин. Не хватает уже. Там, по-моему, надо 8. И сейчас посмотрю, если у меня эта запись сохранилась вообще. Так, это не то... Да, тут нужно 8, а у меня, по-моему, 7 ленты. Сейчас проверим. По-моему, у меня ее 7. Да, у меня ее 7. Ну ладно, на этом я прощаюсь. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Всем удачи, ребят. Всем пока-пока.